И когда у меня есть, песня тишины, я когда молчу, я тоже могу звучать. Это не слышно, естественно, ушами, но люди говорят, это слышно телом. Есть вибрация. Я могу гудеть в этот момент. Такое тоже бывает. Но я стараюсь все-таки звуки не издавать. Но опять же, я ориентируюсь на человека, который пришел, на вот прям вот эту ситуацию, которая сейчас происходит. И вот, вот это вот гудение, вибрация, оно, вот этот инстинкт, ему напоминает, когда ты был в утробе.